Что же самое главное в нашей жизни? У каждого есть свой ответ на этот вопрос. Но большинство ответит, что главной ценностью человека является семья и дети. 1 июня в районном Доме культуры состоялось торжественное вручение свидетельства о рождении юным низепетровцем. Это важное событие для самого малыша и его родителей работники ЗАГСа попытались сделать трогательным и запоминающимся. Сегодня мы впервые проводили государственную регистрацию рождения новорожденного города Неспровска в районном Доме культуры. Я думаю, что это будет не последнее мероприятие. Каждый человек, который родился на Минск-Русской земле, это событие, это праздник. Я думаю, что мы дальше будем создавать вместе с Домом культуры такую праздничную атмосферу. Районный отдел ЗАГСа занимается торжественным вручением свидетельств о рождении около двух лет. Но в таком виде мероприятие прошло в первый раз. Как отмечают сами организаторы, это очень хороший опыт, который будет внедряться и дальше. Событие стало более торжественным потому, что на вручение был приглашен глава Низипетровского муниципального района Валерий Георгиевич Селиванов. Это настолько волнительно, я сидел, но очень волновался, потому что на самом деле таинство рождения ребенка – это вот никем не разгаданное таинство, и для родителей это великое счастье. Величай, более великого счастья вообще ни для кого, наверное, не существует и э, вот поздравить родителей э, с таким событием это большая честь то что э, организовала сегодня отдел загса я считаю что делом очень нужным потому что нам действительно нужно э, помогать молодым родителям нужно э, поощрять как-то к тому чтобы вот материнство отцовство это стало, почетным званием, и для этого мы будем всячески поддерживать вот такие мероприятия. Еще раз поздравляю всех молодых родителей. Поздравительные слова звучали от маленьких артистов, которые исполнили в честь новорожденных детские песни, а также родных и коллег. Дорогие Вера и Анатолий, я хочу, я лично и коллектив Анатолия поздравляет вас с таким чудесным праздником, действительно праздником рождения ребенка. Теперь ваша жизнь кардинально изменится, уже изменилось. Я и коллектив хотим, чтобы это было э, только в лучшую сторону. Я уже вижу, что это в лучшую сторону. Отношения должны скрепиться. Э, позитива больше, малыш, чтобы рос здоровым, крепким на радость маме с папой. Э, коллектива небольшой подарочек, вот тут Спасибо вам большое за такое счастье. Забавно, что двое из трех малышей, получавшие свой первый документ, оказались тесками. Оба Федоры. Как отметил Валерий Георгиевич, родились настоящие мужчины. Все мероприятие они с достоинством продержались, сдерживая эмоции и ни разу не произнесли ни звука. Родителям было очень приятно, что именно их детей награждали подарками и уделяли им много внимания. Это было очень приятно, конечно, что нам уделили внимание. Очень понравилось. Чаще бы были такие мероприятия. Первый ребенок в семье? Да, первый. А планируете? Конечно. Конечно, планируем. Надо еще девочку. девочку. Будем надеяться, что это не последнее подобное мероприятие, и маленьких жителей в Низепетровске станет больше. Главное, чтобы каждый родившийся ребенок был счастливым, а обеспечить ему счастливое детство должны взрослые. Екатерина Судакова, Валентина Ваганова, Низепетровский контур.